В канун Дня российского флага, который отмечали в субботу, молодогвардейцы Петрозаводска спели с горожанами гимн России. Флешмоб под названием «Твой голос в гимне России» состоялся на студенческом бульваре. Праздничная акция была организована при поддержке организации «Молодая гвардия». Всем, кто пришел на студенческий бульвар, подарили памятную карточку со словами гимна, а также бело-сине-красную ленту, символизирующую российский триколор.